И третья часть нашей программы «Дыхание любви». Я думаю, что это чувство всем знакомо собравшимся здесь, в зале, ибо это вечное прекрасное чувство, которое актуально во все века и времена. Дыхание любви. С тобой часов не наблюдаем. Глаза в глаза, рука в руке. От нежности твоей я таю, и мы взлетаем налегке на облаках весенних марта. В цветочной дымке голубой, на выставке картин поп-арта. Как хорошо, что я с тобой. По улочкам Москвы весенней мы кружим в вальсе, как во сне. Я счастлива, что воскресенье, глаза в глаза, рука в руке. Давай уедем в домик наш, в деревню. Там песни ветра так напевны. Там самовар на скатерти ворчит. И тишина, и все вокруг молчит. А утром ранним с колокольным звоном мы в храм пойдем, как и положено влюбленным, поставить свечи за любовь. А после с пирожками будет завтрак, который мы купим в местной лавке. Смех, поцелуи, шутки вновь и вновь. Давай поставим свечи за любовь. Пускай метет метель в лесу и в поле, а нам тепло в уютном старом доме. В печи огонь, а в сердце теплый свет. В духовке ароматное печенье. И я прошу у Господа прощенья за пустоту минувших давних лет. Дай пронести любовь сквозь толщу лет. Давай уедем в домик наш, в деревню. Там бабы снежные, как королевны, качели старые в саду скрипят. И мордочки забавные котят приходят к нам на кухню подкрепиться и прилетают